Здравствуйте, добрый вечер. Будьте благословенны. Как вы, как молитва проходит? Я же на этой неделе вообще-то хожу в суд. Поэтому сегодня я с опозданием пришел сюда. Поэтому я не мог выйти вовремя. Каждый день суд, и иногда заканчивается рано, иногда не очень рано. Поэтому сегодня я была чуть-чуть позже, чем обычно. Но рад видеть вас, рад быть здесь. Сегодня я хочу говорить о лидерстве. О лидерстве во время кризиса. Или лидер в кризисное время. Лидер в кризисное время. Потому что сейчас же у нас карантин, лидерство в кризисные времена. Да, лидерство в кризисные времена. Сейчас у нас карантин, да? И COVID-19 – это кризис для всего мира. Это кризис не только для церкви, это кризис для экономики, это кризис для политики, это кризис для международных отношений, для руководителей государств. Так что кризисные времена. Как нам себя вести в такое время, в кризисные времена, как нам себя вести, особенно лидеры. Как лидерам себя вести в кризисное время, Во-первых, что такое лидер? С этого, наверное, мы начнем. Я буду говорить сегодня. Вчера я как бы раскрыл слово. Это было раскрытие слова. Но сегодня будет по-другому, будет учение. Я буду тезисами сегодня говорить. Я буду говорить тезисами. Итак, чтобы понять, кто такой лидер, желательно идти к корню, к истоку. Желательно идти в Слово Божие. Это начало всякого лидерства. И в Библии мы видим образец лидера. Бог сам есть лидер. А также в Библии наполнено очень множество примеров о лидерах. Очень много людей, которые являются лидерами, правильные лидеры и лидеры не совсем правильные, которые в Библии мы можем видеть. Так что Библия есть исток, где мы можем видеть пример лидера. А если речь идет о лидер и лидерстве в кризисные времена, то их так много в Библии. Почти все лидеры в Библии, они проходили разные кризисные время, и мы можем посмотреть их примеры. Но сегодня я хочу говорить больше о принципах. И если говорить о лидерстве в Библии в кризисное время, это и Давид, и Самуил, и Соломон, и сам Иисус, и Павел, все лидеры, которые были, даже Адам и так далее, они переживали кризисные времена. Так что кризис – это часть нашей жизни, нашей земной жизни. Кризис – это норма жизни, мы должны к этому привыкнуть. То есть будут времена, когда все хорошо, и будут времена, когда не все хорошо. Но принято говорить, что лидер – это тот человек, за которым люди идут или следуют. То есть есть такое определение, что лидер – это тот, который ведет людей за собой. Да, это частично правда, но может быть не совсем правда, потому что человек может вести за собой людей разными путями, разными способами. Если за ним идут, наверное, он и есть лидер, но лидер разнятся от лидера. То есть кто-то может быть кто-то за человеком идет, но по-разному можно идти. Можно идти, и очень много таких лидеров, которые ведут людей за собой только через страх. Они поставили людей в состояние, когда люди их боятся.
когда они через страх, через испуг людей ведут за собой. Такой человек, разве можно его назвать лидером? Я думаю, что это такие люди плохие лидеры. Это мне напоминает советское время. Помните советское время? Брежнев. Но какой Брежнев лидер? Особенно в то время, когда он уже старый совсем. Или Khrushchev, или другие люди, которые тяжело назвать их лидерами, потому что они вели страну через страх. Советский Союз – это было государство, которое вело людей, и где люди вели друг друга через страх. Когда КГБ держали всю страну в страхе. Это плохое лидерство. Есть люди, которые тоже себя называют лидерами, но ведут людей через манипуляции. Это тоже плохие лидеры. Или лидеры, которые ведут других людей через всякие давления, это тоже плохие лидеры. Поэтому когда кризис приходит, кризис показывает нам по-настоящему, кто есть лидер. Допустим, сейчас у нас карантин, и когда карантин, это кризис, потому что люди уже выходят из-под влияния, из-под контроля лидера. Потому что сейчас карантин, люди не могут уже, мы не можем заставлять людей ходить в церковь, мы не можем заставлять их делать так, как мы хотим. Так что тот лидер, который только через страх, тяжело будет ему в такое время. Потому что уже не заставишь людей. Также лидеры, которые через манипуляции ведут людей за собой, будет также ему нелегко во время кризиса. Но лидер, который есть лидер по Богу, лидер по сердцу Отца, правильный лидер, он не боится кризис, он не боится COVID и не боится карантин. Потому что он не боится терять контроль над людьми. Он не боится терять свое влияние. И он не боится, что некогда ему давать людям, некогда манипулировать ему этих людей. Настоящий лидер дает свободу людям. Настоящий лидер не будет заставлять людей делать то, что он хочет. Настоящий лидер, на то и лидер, что он будет давать людям возможность пользоваться свободной волей. Свободу волеизлияния, чтобы они могли сами принимать решения и идти за ним, без манипуляции и без страха. Это именно такой Бог у нас лидер, такой лидер у нас Бог. Бог ведет нас не через манипуляции или через даже страх. Бог на небе, именно на земле, и дает нам свободу. Он дает нам выбор. Настоящий лидер будет давать выбор людям. Поэтому Бог дал нам волю тоже, чтобы мы не думали, что Он нас манипулирует. Нет, мы можем принимать решения самостоятельно. Мы можем сами по своей воле принять решение, согласиться с Богом или с Ним не соглашаться. То есть это настоящий лидер. И лидер, который мы должны быть, это именно такой лидер, который подражает Богу. Поэтому, когда сейчас кризис, когда сейчас люди не ходят в церковь, как обычно, когда сейчас люди могут находить оправдания всякие, типа карантин и так далее, это именно сейчас проявляется мы такие, как лидеры. Мы на самом деле лидеры или нет. То есть это именно сейчас нам надо проявить искусство
Божьего лидера. Когда мы будем давать людям свободу, мы будем вести людей через пример, и будем вести людей через вдохновение, через поощрение, а не через страх и не через манипуляции. Допустим, люди не ходят в церковь. Как раз мы даем им свободу принимать решения, приходить или не приходить. Это есть пример Божьего лидера. Мы можем дать им свободу воли, чтобы они тоже проявили свою свободу волеизъявления и могли сказать, они хотят делать то или иное порушение или не хотят делать. А мы должны вести их через любовь, через понимание, через пример, через любовь. И если мы такие лидеры, которые не боимся, что мы потеряем людей, мы обнаружим, что наоборот, люди начнут раскрываться в такое время. Что именно в такое время, когда мы даем им свободу, они начнут проявлять еще больше способности, еще больше какие-то свои инициативы. И, конечно, там, где неправильное лидерство, там скажут вам, что инициатива наказуема. Но мы знаем, что наоборот, во Христе Иисусе, там есть свобода, инициатива там не наказывается, а поощряется. Настоящее лидерство дает свободу людям, чтобы они сами принимали решения и брали обязанности и ответственности за дела на себе. Мы можем им приложить и прилагать, чем заниматься, что делать. Но они сами должны брать ответственность за какие-то действия. Хотят это делать или не хотят делать. Настоящий лидер не боится ответственности сам. И именно во время кризиса тогда проявляется наше настоящее лидерство. Потому что когда кризис, тогда люди убегают от ответственности. Но лидер выявляется именно в кризисе. Потому что в кризисе лидер может проявить ответственность, брать на себя ответственность. И мы тоже испытываемся во время кризиса. Потому что во время кризиса тогда мы должны проявлять свое большее лидерство, которое заключается в том, что мы будем брать на себя ответственность. Мы не боимся брать на себя ответственность. Мы еще больше начинаем брать на себя ответственность во время кризиса. Какие еще черты, характерные черты лидерства во время кризиса? Во время кризиса люди все ищут теплые места себе. Они ищут безопасные места для себя. Именно как раз в это время настоящий лидер, мы как лидеры должны быть готовы риски на себе брать, рисковать. Когда люди наши боятся, и они не хотят выходить на первое место, на первые позиции, мы как лидеры должны выходить на первый план, на первые позиции. И не бояться брать на себя ответственность, наоборот, даже рискнуть свои какие-то удобства, рискнуть какие-то свои какие-то права и так далее. То есть не ставить свою безопасность и свое удобство на первое место. А как лидер поставить удобство и безопасность людей на первое место. И он о себе будет заботиться на первую очередь. А настоящий лидер будет заботиться в первую очередь о безопасности людей, которые за ним идут. Во время кризиса тоже проявляется качество лидера в том, что во время кризиса и когда трудные времена, тогда все хотят обвинять друг друга, обвиняют друг друга в чем-то. То есть люди начинают избегать ответственности
и указывать пальцы, что это он виноват, это ты виноват, это, ну, ты что-то не так делаешь, лидер не так сделает. Именно в это время кризиса настоящий лидер, он не будет указывать пальцы. Он не начинает искать виновных. И он не начинает распределять вину. Что вот ты виноват, ты что-то не так делаешь, ты что-то не так делаешь. А именно во время кризиса, когда все остальные люди указывают пальцы, когда остальные люди говорят, ну, и разделяют вину, тогда настоящий лидер должен стать и говорит, нет, я беру на себя ответственность, я беру вину на себя. Это то, как настоящий лидер должен себя вести. Даже в то время, когда ничего не получается, настоящий лидер не начнет винить последователей и те, которые за ним идут, и говорит, что это из-за него не получилось, а это из-за него не получилось, он виноват. Но настоящий лидер берет на себя ответственность за промахи, которые происходят во время кризиса. А время кризиса – это время, когда больше всего промахов получается. Когда тогда что-то не получается часто. И лидер должен брать себя в руки в это время и говорить, но ничего. И покрывать даже те людей, у кого промахи. Лидер должен проявлять себя как лидер в это время, когда неудачи, промахи, и брать ответственность, говорить, хорошо, все, мы пойдем другим путем, мы найдем выход. Мы найдем решение и сделаем по-другому. Во время кризиса, когда кризисы идут, люди убегают от боли, люди избегают неприятностей, люди избегают боли, люди избегают неудобства и неудобные положения, ситуации. А настоящий лидер как раз в это время должен проявиться и говорить, хорошо, ты не можешь делать, хорошо, я тогда сам делаю. И в это время мы должны тоже поискать среди наших людей, кто берет на себя ответственность. Это для нас подсказка, что вот он как раз и лидер. Это тот человек, который не убегает от ответственности, не боится промахов, неудачи, а наоборот стоит и берет на себя вызовы. Он как раз и является настоящий лидер. Также во время кризисов люди в основном настроены пессимистически. Вот тут как раз лидер и проявляет себя также. Когда негатив в обществе, в воздухе, когда все настроены негативно и пессимистически, тогда лидер должен стать и говорить о положительных вещах, говорить о позитивных вещах и говорить о будущем, позитивном будущем, положительное будущее. Вот это то, что проявляет, это то, что выделяет лидера во время кризиса. Еще во время кризиса легче всего делать все по накатанному. Когда все тяжело, очень тяжело находить выход новый. И поэтому проще всего людям делать все по накатанному просто на автопилоте. Но настоящий лидер во время кризиса, он становится гибким. Лидер должен уметь быть гибкий, особенно во время кризиса, когда все тяжело, когда легче всего ничего не менять, а просто чтобы все было как есть, сохранить статус-кво. Именно в это время нужно приходить с новыми предложениями, с новыми идеями. Именно тогда надо приходить с новыми предложениями. И надо быть гибким. Надо экспериментировать новые
методи, нови системи, нови пути, пробува нови пути. Если вы настоящий лидер, то и если под вами есть настоящий лидер, то они будут искать постоянно новые пути, новые возможности, как делать вещи все по-другому. Они не будут слишком фригидными. Они не будут слишком такими жесткими, что только потому, как все всегда было. А они будут искать новые пути, как делать все по-другому. Во время кризиса настоящий лидер не будет жить только по предположению, что во время кризиса очень легко человек попадает в искушение такое, что ты начинаешь предполагать, что это он ленивый человек, он не хочет прийти, потому что он нашел повод, он нашел оправдание. А вот этот не пришел, наверное, потому что он использует карантин как оправдание и так далее. То есть очень легко лидеру попасть в искушение, что мы начинаем предполагать то, что нереально так есть. Но когда человек настоящий лидер, он будет иметь терпение, чтобы исследовать дело, чтобы выслушивать людей, чтобы не приходить к поспешным решениям, чтобы не просто принимать решения по предположению, а чтобы выслушать, исследовать дело и принимать решения только по фактам. Следующее. Когда кризис, тогда хочется просто контролировать. Давать приказ и просто сказать, делай, как я сказал, и все. Потому что легче всего так. Хочется контролировать людей, хочется командно-административную систему вести. Потому что когда кризис, тогда тебя некогда, потому что слишком много чего, о чем надо думать. И хочется, чтобы все только тебя послушали, и чтобы они даже не задавали вопросы. Но это вроде бы легкий путь. Но мы понимаем, что в христианстве всякий контроль, это есть, как там написано в первой книге Царств, что контроль и непослушание – это враждебство, как мы говорим, волшебство. Это волшебство. То есть, если мы будем контролировать людей и будем только им говорить, делай так и все, слушай, что я тебе говорю, это контроль. Всякий контроль – это и есть волшебство. Это волшебство. И поэтому мы должны избегать этого. Как бы нам тяжело не было. Мы должны давать людям свободу и позволять им высказываться, выслушивать их мнение, прежде чем мы примем какое-то решение. А это тоже обозначает, что мы позволяем людям ошибаться. Это нужно позволять людям совершать ошибку. Потому что мы все люди. Мы сами лидеры совершаем ошибку. Все мы имеем право на ошибку. Включая тех людей, которые под нами. А если плохой лидер, он не дает людям право на ошибку. Он постоянно диктует свои условия, постоянно ожидает, чтобы люди были совершенными, чтобы у них вообще никаких ошибок не было. Но на самом деле люди есть люди. И если есть настоящие лидеры, то мы позволим людям иметь право на ошибки. Точно как Иисус. Представляете себе, сколько раз учеников Иисуса совершали ошибки постоянно. И он постоянно прощал их. Он ругал их, он исправлял их, но он прощал их. Сколько раз приводили людей к Иисусу, чтобы Иисус осудил их. Но нет. Он давал людям право на ошибку, прощал их и давал им второй и третий шанс. Но когда кризис, тогда хочется меньше, не давать людям шанс. Хочется просто, чтобы все люди поступали, как мы хотим. Но нет, мы должны быть лидеры по примеру Иисуса
И по примеру Бога, сколько раз Бог нам дает право на ошибки. Мы также должны людям давать право на ошибки. Так же самое, как и свободу выбора. Библия говорит, что к свободу призвал нас Господь. И там, где Дух Божий, там есть свобода, где Дух Господень. И мы тоже, как лидеры, должны, как Бог, давать людям свободу и позволять им совершать ошибки, если это неизбежно. И прощать, и принимать, и наставлять их, исправлять их, но прощать их. Когда в кризис, тогда лидеры зачастую попадают в такое искушение, что они начинают проявляться в обидах. Когда кризис, тогда легко обижаться, легко обидеться. И нам надо об этом знать и избегать этого, потому что гнев человечества или гнев человека, оно не производит Божью правду. Наши гневы в основном, они могут только приносить разрушение, а не правду Божью, а не созидание. Поэтому, если мы лидеры, надо быть осторожны и осмотрительным, чтобы мы не начали управлять людьми через обиду, через гнев. Есть лидеры, которые постоянно не могут терпеть людей вокруг себя. Они постоянно злые, и постоянно кричат на них. Я думал, что, слава Богу, что посольства будет такого нет. Но я знал, что есть люди, иногда лидеры, которые не только матерятся, особенно когда во время кризиса, но иногда они могут даже бить своих подчиненных, ударить. Есть такие лидеры, которые такие вещи делают. Но гнев человека, оно не производит Божью правду. Поэтому настоящий лидер не будет через гнев, через обиду вести людей, а он будет вести людей через терпение, долготерпение и через любовь вести людей, а не через обиду и нетерпение. Следующее. Лидеры зачастую, когда кризисы идут, когда проблемы, тяжелые времена, лидер может попасть или упасть в такое осуждение или такой поступок, как подозрение. Если тяжелые ситуации, люди уходят или мало людей в церкви, зачастую лидер может начинать подозревать людей. И говорят, ты хочешь перейти в другую церковь, ты хочешь уйти от меня, значит, ты чем-то недоволен. То есть в это время лидеры бывают, что они начинают осуждать и обсуждать других людей и подозревать их и обвинять их в неверности. Как говорят там, неверность, ты бунтуешь, так говорят. Что ты бунтуешь. Особенно, когда человек начинает иметь свое мнение, или человек имеет свое другое, противоположное мнение. Лидер может спасти такое искушение, что он начинает говорить, что ты бунтарь, ты бунтуешь против меня, ты все, у тебя и то будет, и другое будет. И нам надо тоже быть осторожны от таких искушений, которые может прийти к нам как лидер во время кризиса. А настоящий лидер во время кризисов должен посмотреть и искать новые пути, новые решения, новые методы, как вести людей. То есть, когда кризис – это возможность для лидеров искать новые пути, новые возможности, новые дороги, начинать принимать новые видения от Бога, новые мечты, новые неизведанные дороги и пути. Это время, когда мы можем начинать находить новые методы, новые стратегии,
новые ведения, новые понимания служения. Это время, когда нужно изучить, надо учиться, когда нужно искать опыт других людей, когда нужно искать Бога по сказке, как мы говорили вчера, что лидер, это, успех кризиса, это когда мы слушаемся Богу, когда мы слушаемся по сказке Духа Святого. То есть, когда кризис, это как раз то время, когда нужно у Бога искать новые методы, новые пути. И когда нужно тоже изучать, учиться, заниматься самообразованием, искать новые пути, новые возможности. Вызовы, кризисы для лидеров должны быть как вызов. Мы должны смотреть на кризис не как на беду, не как на катастрофу, а как возможности. Возможность искать, находить новые возможности, новые пути. Мы не боимся испытания, искушения и кризис, а мы превращаем кризис в трамплин, через который мы можем постигать новые вершины. Помните, когда к Иисусу приходили, что вот 5000 человек, нечем кормить их, Иисус превратил эту трудность, эту возможность, эту кризис в возможность. Он созидал чудо. Также мы сами должны во все кризисы ожидать чуда. Видеть и довериться Богу, что эта кризис превратится в благословение для нас. Так что во время трудностей, кризиса, это время учить людей своими примерами, как нужно справляться с кризисом, чтобы когда у них будет тоже свои трудности и кризис, чтобы они могли посмотреть, вспомнить, как мы справлялись с нашими трудностями, чтобы они могли также справляться со своими трудностями. В принципе, настоящий лидер – это продукт своих кризисов и своих трудностей. Мы все есть результат наших с вами кризисов. И столько у нас кризисов, столько у нас возможности стать лучшими. И лучшими лидерами и более великими людьми. Величие рождается через кризис, через проблемы, через трудности. Так что бояться их не надо, превращать их в возможности в трамплин. Вот что Иисус делал во время кризисов. Он проводил время с учениками, уделял им время, учил их и позволял им видеть пример, как он справляется со всеми ситуациями и обстоятельствами. И когда Иисус ушел через 3 года, апостолы и ученики смогли тоже справляться с теми проблемами, которые обрушились на них. И благодаря этому Евангелие сохранилось до нас сегодня. Так что, не знаю, наверное, тяжелая тема, да, сегодня. Я чуть-чуть устал после суда, но надеюсь, что вы послушаете эту проповедь еще раз, более спокойно, и сможете для себя брать определенные уроки с них, с этой проповеди, с этого слова. Так что, пастор Игорь там, да? Или кто там дежурит? Будьте благословенны. Если что, может быть, я помолюсь за вас, чтобы Господь укрепил всех лидеров, чтобы Бог дал нам мудрость, чтобы мы могли знать, как себя вести во время кризиса, который бывает в жизни, и во время вот этого COVID-19 и карантина,
Господи, именем Иисуса прошу, чтобы Ты укрепил Твоих детей, чтобы Ты укрепил всех лидеров и будущих лидеров Посольства Божьего, чтобы Ты укрепил всех пасторей, чтобы Ты дал нам возможность, Господь, слушать Тебя и подражать Тебя, быть как Ты, наш самый главный лидер, чтобы мы могли вести людей по Твоему примеру, особенно когда тяжело, когда нам тяжело, когда людям всем тяжело, чтобы мы были положительными примерами, а не негативными, чтобы мы могли вести Твой народ так, как Ты вел их. Дай нам мудрость, дай нам разумение, дай нам понимание, дай нам разумение своего сердца, Твою мудрость, чтобы мы могли также быть положительными примерами для тех людей, кого мы ведем за собой. Помоги нам, Господи, избежать все эти проблемы и эти все кризисов, которые бывают у лидеров, когда тяжелые времена. Чтобы мы могли поступать мудро, чтобы мы не раздражали людей, и чтобы мы еще не растеряли людей из-за нашей немудрости. Мы благодарим Тебя за это слово, благодарим Тебя за этот пост, благодарим Тебя, Господь, за всех, кто участвовал в этом посте, за те, которые не могли попасть на этот пост, чтобы Ты укрепил всех нас, и чтобы мы могли совершить Твою волю на земле, как индивидуально, как и Посольство Божие, так и отдельные церкви, в отдельности регионы. И мы благодарим Тебя, Господь, что мы есть Твои руки, ноги, уши, глаза, уши на земле, и мы будем утверждать Твое царство здесь на земле, чтобы была Твоя воля на земле, как на небе. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет Аминь.